Ну что, леший? Что? Исполнил мое приказание? Всех царевин раздобыл и доставил! Молодец! Ой! Молодец! В награду за это над всеми болотами тебя царствовать поставлю! Ух ты! Все кикиморы у тебя в услужении будут... Служу вашему бессмертному величеству! Собирайся, леший! Скоро все лукоморье моим будет! Это скоро сказка сказывается, да? Да не скоро... Но на этот раз! Я говорю, вам туда сейчас никак нельзя. Чего? Этот боровик себе на подмогу позвал Ивана Царевича, королевича Елисея и князя Гвидона. Идут они в царство наше темное самыми серьезными намерениями... Намери чего? Короче, бить будут! Ну я так не играю. Я тоже. Это что? Что так сразу драться? Ну что это такое? Это что опять получается? Смерть моя! В игле! Да. Игла в яйце! Яйцо, игла, утка, заяц, сундук! Нет! Нет! Теперь все по-другому будет. Везде свои правила установлю. Ты, леший, я леший, чтобы Иван Царевич, королевич Елисей и князь Гвидон до меня никогда не добрались, ты ступай и все их пути дороги запутай, перепутай. Пусть заблудятся они и сгинут в странах неведомых. А я пока с царицами поболтаю, с царевнами. На свою, на темную сторону их переманю. Глядишь, силы-то и уравняются. Силы-то уравняются, да? Давай, леший, по одной их сюда. Кого? Подать мне сюда. Так, это... Елену Прекрасную. Слушай, живо! Елена Прекрасная. Так ты, Елена... Прекрасная? Пойдем. Да полегче ты, господи. Давай. Ну, дедом, давай, живей. Нашевели черевичками уже. Да давай. Ай, ты чего? Как ты мерзавец! Как ты посмел, мерзавец? Ну, отпусти! Как ты посмел, мерзавец? Мерзавец! А ну, пошел вон отсюда! Я, что ли? Да, вон пошел. Мерзавец! Стоять! Чего? Ты все пути дороги запутай, перепутай, запомнил? Ай, ты запутал! Живо! Мерзавец! Ба! Какие люди к нам в гости пожаловали? На веревке в гости не тащат. Прости, Елена, слугу моего неразумного. Не обучен он манерам, темнота неразумная. Очарован он тобой просто. А ведь врут люди. Говорят, ты красивая, а нет. Ты прекраснейшая. Солнечный свет красотой затмеваешь. Нет, краше тебя. Ах, эти глазки, улыбка, плечики. Жалкие людишки. Ничего не смыслят они в красоте. Он еще и про юного волшебника чего-нибудь наплел. Ничего не наплел. Хорошо, не наплел. Но правды так и не сказал. Сказал. Знаю верно я, через 3 дня родится новый правитель Светлого Царства. А чтобы он был добрый, мудрый, да трудолюбивый, мы с сестрицей слова заветные сказать должны. А какие? Мудрость. Любовь. Красота! Зачем же тебе еще красота, Елена? Ой, цены ты себе не знаешь. Оставайся у меня, Елена.
Я тебя в парчу до шелка разодену, каменями драгоценными осыплю. Все твоим будет, первой красавицей во всем мире сделаю. Но когда час заветный придет, ты вместо слов нужных мои слова скажешь. Скажешь? Скажу. Глупость. Глупость. Ненависть. Ненависть. Уродство. Уродство. Глупость. Глупость. Ненависть. Ненависть. Что тебе нравится? Уродство нравится. Я его когда-нибудь убью. Что? Ах, ты злый день, коварный! Не престишь меня, не очаруешь. Покорись, Елена. Не бывать этому никогда. Тогда сидеть тебе в темнице 100 лет! Вставай! Ах ты, пень трухлявый! Коряга сушеная! Из-за тебя рыбка сорвалась с крючка. Я же все ваши приказания исполнил. Все дороги, пути запутал, перепутал. Никто до вас не доберется. Точно никто не доберется? Я сам еле добрался вообще туда. Молодец. Живи пока. Спасибо. Значит, они слова заветные сказать должны. Пусть говорят. Только вместо слов заветных они мои слова скажут. И тогда юный волшебник мне служить будет. Слышишь? Мне, Кощею Бессмертному. Скоро все Лукоморье будет моим. Кощею Бессмертному и мне, Лешему Бесстрашному. А чего вас так много против одного? Ваше злодейство, а чего они все ваши злодейства?